Самый частый пациент, который обращается с кашлем, это маленькая собака. Такие той породы, чихуахуа, шпицы. Такие маленькие собачки предрасположены к такой проблеме, как бронхомаляция. Каркасная сама структура трахеи и бронхов, способность их держать свой каркас, вот этот вот диаметр трубки, она с течением жизни утрачивается, бронх и трахея становятся более хрупкими и появляется тенденция к спадению. Какие-то участки легкого начинают хуже вентилироваться, хуже туда проходит кровь. Там, где хуже вентиляция, запускается процесс воспаления, образования мокроты, да, вот такой вот порочный круг. Это, в свою очередь, провоцирует кашель.